Ну, 75-й год — это последствия уже 74-го года. Потому что если бы не было побед в 74-м году, а имея в виду 75-й год, вы, наверное, в первую очередь имеете в виду победы, которые были Кубок Кубков и Суперкубок. Вот для того, чтобы попасть на эти соревнования, нужно было добиться, естественно, результатов на внутренней арене. И вот после этих побед, естественно, Киевская Динамо попала на турнир Кубка Кубков. Конечно, они были, в принципе, обречены. И игра показала, что Динамо Киев на голову сильнее тренера. Сейчас не помню, правда, его фамилию. Он сказал, да, я снимаю шляпу перед такой командой. Да, на шансов не было. С Баварией уже по договоренности, потому что в те годы Суперкубок разыгрывался только по договоренности между клубами. Это не было официальным соревнованием. А учитывая то, что в 1975 году было 30-летие победы над фашистской Германией, то нашим тренерам очень тяжело было договориться с руководством, потому что в случае неудачи, это выглядело бы, конечно, учитывая нашу идеологию, наших руководителей, которые требовали значит, гарантии, что Киевская «Динамо» победит Баварию. И Лобановскому и Базилевичу пришлось убедить и наших руководителей, что это необходимо, и что мы, не знаю, какие они точно гарантии давали, но удалось уговорить руководителей украинских и потом московских. Но ну, мы, во-первых, не, не думали о том, что вот раз мы побеждаем, мы будем побеждать всегда. Естественно, мы знали, что для этого нужно готовиться, и команды каждая команда изучает соперников. И будет намного тяжелее, потому что не зря говорят, что стать чемпионом однажды это можно, но повторить это один раз, два и так далее, это очень сложно. Поэтому мы готовились и знали, что будет сложно. Ну и думали, конечно, думали и мечтали, что мы сможем повторить 1975 год. Ну, может, не повторить, но, тем не менее, в каких-то соревнованиях все равно мы должны были одерживать победы. С тем же Сент-Этьеном мы должны были выйти дальше. Просто не все сложилось так, как хотелось.